добренький. Я приехал в Новониколаевский в автосервис на замену масла. Будем менять масло, фильтра. Возможно, будем менять масло в коробке. Сейчас еще руководитель там созвонится с дилерами, уточнит, через сколько по регламенту нужно его менять. И все скажет. Упс, нет, ледышок там. Так. Так, вот заезжаем, значит. И все, сейчас будем убирать все из кабины и подготавливаться. Пошла мазута, называется такой бадью. Все здесь у них новые ангары, все чистенько, все аккуратненько. Поднимает кабину. И маслица мне уже свеженького накачали. Все отлично. Так что будем сейчас производить ТО. Спустился в яму, что-то здесь бьет, нет, дорога неверная. Вот это вот что-то положить надо. Так, вот что поправить. Фильтр осушителя. Еще будем менять. Двигатели все поменяли, все, кабину опустили. Будем сейчас менять еще КПП, маслица. Это хорошо. Пробег 350 тысяч, нужно поменять. Так, нужно спуститься здесь, посмотреть, что еще. Опа. Нормально. Нигде никаких, ничего не видать. Все отличненько. Так, крючок здесь завернули, все поставили. Все very good. Все, пополняем КПП. Крыл. Че, не хочет бежать, что ли? Вот открой. Все поменяли. Открыли мне, значит, ворота. Все, говорит, выезжаем. Сразу я тык здесь. Уровень масла, смотрите, 70%. 20% не хватает. Вот уже 5 минут жду. Не знаю, все уже стекло. Сейчас, наверное, будут мне эти 20% доливать. Но прибавляется, вроде 71,2. Ну что, ребят, 1 литр пришлось добавить. Компьютер смотрел, вроде бы как все показывает сейчас в норме. Так что можно опускать, куда-то только он пропал, этот товарищ, и уже на выезд.
Ну что, входим в параметры. Ищем двигатель. Параметры. Смотрим, что у нас здесь подаст уровень масла. Вот, теперь все окей. 90%. Можно теперь запускаться и выезжать. Зацепаться, идти оплачивать и мчать на погрузочку. Так, ну все. На выезд. К прицепу. Там после прицепа мне не забыть еще башмак забрать. Стоит у меня там под прицепом. Хозяин пошел Камиль. Машина там мешает у меня. И будем уже заезжать. Приблизительно так. И пойду вот в этот магазин сбегаю за продуктами. Друзья, едем на погрузочку на Дементьево 1. Уже грузить, по-моему, будем мы полиэтилен. То есть сейчас нужно мне ехать до самолета. Дмитрий мне объяснил. Перед самолетом на стрелке нужно повернуть еще раз налево. Потом нужно поехать до светофора на перекрестке, идти направо. И там доехать до кольца. И перед мойкой Дакар, по-моему, автомойка Дакар, нужно уйти еще раз вправо. И там уже где-то прижаться будут серые ворота. Идти на охрану, оформиться и, я так понял, ожидать вызова на погрузку. Спросил у него, народу много на погрузку? Да нет, говорит, сегодня как бы немного. Так, не вижу я самолет. Здесь самолета нету. Значит, мне нужно дальше прямо. Так, перед самолетом нужно уйти с стрелки налево. Так что едем до самолета. Справа и с одной стороны самолетный завод Казанский. Где-то, значит, я думаю, здесь должен быть и как раз самолет. А вот он как раз с левой стороны у меня будет. Мне нужно будет налево. Ага, вот она как раз и стрелка. Мне на ней налево. Вот он какой красавец. Белый лебедь. До следующего светофора. Вот он, следующий светофор. На нем нужно идти направо. Идем, значит, на этом светофоре направо. Едем до кольца. Ага, я уже приблизительно понял, что это
кольцом, либо на кольце. Сразу же нужно идти направо. Сейчас все увидим. Вот оно, кольцо впереди меня. Но я как-то недавно ехал этой дорогой. Ехал. Только я по тому кольцу ушел прямо. Так, аптека. Где же шиномонтаж напротив? Вот вижу напротив шиномонтаж. Шиномонтаж напротив вижу. Не пойму. Автосервис. Так, где-то я так понимаю, что мне... Ага, Дакар. Все, Дакар вижу. Все, сейчас мне нужно будет сразу же направо. Вот она, автомойка Дакар. А я ухожу направо. И здесь где-то нужно мне паркануться. Дементьев 1, литер Ж. Мне нужен. Так, может быть вот это вот. Корпус 0. Так. В общем, надо звонить Дмитрию. Так, я не найду, я думаю. Так, а может быть вот, а впереди ворота. Может, к ним нужно. Но не буду гадать. Звоню Дмитрию. Ну, как, ребят, я и предполагал. Да, это как раз мне сюда 1Ж садил. В общем, я до охранника. Он там кому-то позвонил. Они ему сказали, что якобы кушают. Минут через 15, через 20 меня охранник придет пригласить. Вот, я этим временем тоже времени теряю. Поставил хинкали вот такие от Амира. Очень-очень вкусные. Как раз сейчас я тоже отварю. Пригласят на погрузку. Буду кушать. И потом уже можно будет ехать. Так, ну все, меня пригласили на погрузочку. Это уже хорошо. Это очень даже замечательно. Так, нужно будет сейчас вот здесь развернуться и к этой рампе уже подъехать. Заезд не полный, конечно, здесь пойдет. В течение получаса вроде сказали, как загрузит. В бигбэгах у меня будет. Это крошка. Вот это да. Вот это да. Шинешки здесь, смотрю, нехиленькие стоят такие. Опа, все, поехали назад на рампу. Я на пандусе. Все, у меня уже идет погрузочка. Ребята, смотрите, куда я поеду в Тольятти. На АвтоВАЗ. Неизвестно, конечно, что это такое. Для чего это нужно на АвтоВАЗе. Но это значит не полиэтилен, это какая-то другая штука. По-любому. Это по-любому какая-то другая штука. Так, у меня будет 20 полет. 6 поставили. Еще 14. Это вот новость. Что же здесь такое? Автолен. Я на Airbus
600 литров заказали на двух, ребята. 600 литриков. Ну, смотрите, форт какой. Всякий у него здесь: душа в дороге, сердце в пути, странник, Иван, с Богом по любым дорогам. Вези, трудяга, домой, бродяга. Так, 600 литриков. Что-то пока ничего не бежит. Я что-то только не помню, здесь не знаю, отключается, не отключается колонка. Ну, наверное, скорее всего, не отключается. Вот мне сейчас туда, в ту сторону, в сторону Челнов. И там уже буду уходить на развязку на Чистополь. И там на Самару. Че, пошло, не пошло, не знаю. Нет, еще так ничего не пошло. Странно. Так, ну что, друзья, автомобиль заправили. Только, конечно, не столько, сколько хотели, не 600 литров, а 393 литра всего нам досталось, все, больше солярка закончилась. В общем, решил, автомобиль заправили, решил подзаправить сам. Вот такие овощи, вот такую штучку, мексиканская смесь. Вот, сейчас подогрею с сосисочками. Такие сосисочки порезал, 3 штучки. Нагрею чайник, попью кофе и двинусь дальше. Это я перед базарными мотаками. Вот, мне нужно будет повернуть налево по главной на Самару. Так, выгрузка у меня будет завтра в 8 утра по местному времени. Мне нужно уже быть на 460-й площадке. Созвонился, в общем, я с контактом, который там указали мне в заявке. Все мне объяснили, куда, как проехать. Но перед этим я, правда, позвонил своему товарищу, своему другу детства, своему однокласснику Сергею Николаевичу. Вот он работает там как раз на автозаводе, живет в Тольятти. Вот я говорю: друг, так и так, говорю, мне вот нужно куда-то на Южное шоссе 36, говорю, на автозавод. Он говорит: ну, это весь автозавод Южный 36. Он говорит: ну, тебе, скорее всего, вот туда-то надо. Вот он мне как объяснил, потом мне этот контактик то же самое все объяснил. Так что ужинаю, значит, и выдвигаюсь. Приеду на место. Может быть, еще даже и оформлюсь сегодня, но навряд ли. Всем приятного вечерочка. Я в Тольятти. Вот впереди меня, по-моему, это уже северная проходная. Да, вот там вот я с той стороны заезжал раза 2, наверное, или 3 на МАЗе. Привозил с Заволжья проводку с Толедо. Не то на Рено, не то на Ниссан. Вот, мне сейчас нужно до кольца. Кольцо будет с ладьей. На нем повернуть нужно направо. Вот оно, это кольцо. И до конца, до упора. Там еще, по-моему, кольцо будет. Николаев мне говорил. На нем как бы правее. И уже там до конца, говорит, завода повернешь направо, и как раз будет вот эта 460-я площадка. Вот так вот. Вот оно, кольцо с ладьей. Лейбла АвтоВАЗа. Так, мне на нем направо.
здесь невозможно. Пустой автовоз пойдет, по-любому он пойдет сюда. Ну что-то пока я автовозов-то не вижу. Да и ничего страшного. Куда ехать, знаем. Ну не то, что уже знаем, конечно. Понял, куда надо мне приехать. Понял. Время, кстати, 22:09 по Москве. Местные, соответственно, 23:09. Высоточка стоит, не видно ее как бы. Я так понимаю, что это заводоуправление. Заводоуправление. Ага, вот второе кольцо. Я так понимаю, вроде бы как на этом кольце, если повернуть налево туда пойти, то как раз вот к Серёньке можно приехать домой. Опа. И все, нам туда направо. И поедем до конца. Что тут ничего страшного. Все, разберемся. Ну вот я на 460 площадке. Хочу сейчас взять документы и пойти вот сюда уточнить. Может быть, все-таки я оформлюсь сейчас. Нет, так значит буду оформляться с утра. Вот так вот. Что же, одеваюсь, документы, маску и на оформление. Дорогие друзья, ну что, я выгружен. Время 7:39 по Москве. Я уже все выгружался, заезжал вот в эти 4-е ворота. Вот здесь очень все интересно. То есть подъехал я сюда, еще темно уже было. В Москве-то я во сколько? Где-то 20 минут 7 уже, наверное, поехал сюда. Еще темно, подъехал, ничего не знаю, первый раз, куда, что. Пошел, нашел продавщицу. Я говорю, вот так и так, вот тот привез. Она мне отвечает, открывайте ворота, 4-е, и заезжаете к рампе, подъедете, рампу опустите. Шторка поднимется, я говорю, это я все должен делать сам. Да, все это делает водитель. Ну, в общем, я нашел на улице, открывается ворота, стоят эти, как бы, пускатели, включение-выключение. Вот, открыл, заехал, выгрузился. Все очень, как бы, быстро произошло. Одна девушка из машины доставала, другая отвозила. Вот сейчас, значит, еду я на выезд. Спросил здесь у ребят, что как. Вчера, кстати, я заехал сразу же, все оформился, и поставили меня на площадку, как бы, временного хранения. Вот сегодня с утра, где-то 10 минут 7-го, наверное, звонок поступил. Говорит, Александр, подойдите, пожалуйста, в бюро пропусков. Что-то там нужно было, не оформиться. Я вчера в бюро пропусков. Ну, я бы оформился, конечно, просто мне не подсказали, что нужно. Вот, оформился и сразу же начал заезжать. Так, сейчас, то есть, до перекрестка. На перекрестке направо и потом на разворот налево. Переезжаю ЖД переезд и сразу же налево упираюсь
забор, как бы сказали мне. Еще раз налево, по-моему, и потом направо уже на выезд. Сегодня, ребята, был дождик ледяной. Прям такой нормальненький. Ну, вроде бы, как все посыпано, нормально. Так, вот он. Этот перекресток. Налево. Направо. Налево, сам направо. И сразу же здесь поедем налево. Вот так вот. Вот так вот. И до ЖД переездика. Оказывается, весь пластик здесь сделают на ППИ. Я-то думал, что какая-то другая организация занимается непосредственно для... Он буксует. Вон, смотрите, буксует. АСР-ка срабатывает. Территория мощна, очень мощна. Завод мощный. Серьезный такой. Так, вот он ЖД переезд. И налево. Все, понял. Сейчас интересно, мне долго что ли будет меня мурыжить на выезде. На выезде вчера быстро вообще все. Как бы все досмотрели, осмотрели. Хоп, все, на площадочку запустили меня на время. Так, здесь, я так понимаю, мне нужно налево повернуть. Как мне ребята объяснили. До забора. Потом налево, по-моему, и направо. Ага, вот он там забор впереди. Вижу я. Забор. Только бы... Только бы здесь не направо от забора, потом налево. Он сказал, что нужно повернуть налево, потом направо. Сейчас увидим, где здесь что. Все равно КПП-то видно будет, машины будут стоять, не я, как бы говорится, один. То есть въезжал, получается, через одно КПП, а выезжаю уже совершенно через другое. Ну, здесь, я так понимаю, много этих КПП. Так, смотрим. Смотрим, куда же мне нужно будет сейчас. Налево или все-таки направо? Так, поедем, значит, налево. Здесь какая-то как раз типа весов, что ли, или что мне, может быть, не весы можно. Пойду-ка я, наверное, схожу, уточню, нужно ли мне на весы или нет. Вот в чем дело. То груженый я заезжал на весы. Все верно, ребята. Мне через весы и как раз выезд здесь. Так, потом выходить мне нужно или не нужно. Но пока не буду выходить. Загорится, если зеленый сигнал светофора, значит поеду. Если не загорится, значит, может быть, там громкоговоритель у них есть наверху.
Все. Все, мне отдали ксерокопии моей описи, которую я вчера составлял. Вот так, то есть он мне сказал, за будкой здесь направо. Ага, КПП 28. Все, мне сюда. Так что будем. Вот сейчас сделал досмотр и вылетаем. Все, досмотр произведен. Все сейчас ждут. Этот охранник ждет команды, когда дадут добро. И все, откроет мне ворота и буду выезжать. Что же хочется сказать про этот рейс? Как бы он коротенький слишком получилось у меня. 370 километров от места до места. То есть как бы вчера быстро выгрузили, быстро загрузили, сегодня быстро выгрузили. Вот. Все как бы отличненько. Что же, увидимся. Разобрали здесь северная, нет? Ну, разберусь, да, сейчас По-моему, по прямой туда нахуй, и как раз на нее выходишь. По-моему, так вот, блядь. А вот с той стороны завода. сейчас выйду, остановлюсь. Да, посмотри, пожалуйста. Спасибо. Спрашивают, где улица Северная. Охранник Ваня говорит, мы не местные, ничего не можем подсказать. Вот. Что же, увидимся в новой серии. Всем до новых встреч. Пока. Пока.